Рада всех приветствовать на своем канале, дорогие мои. Сегодня у нас предновогодняя серия нашего расклада. Стучит, гремит, на порог ступает. В преддверии нового 2022, мои дорогие. Сегодня в руках у меня будет красная колода Сергея Лодинова. Четыре варианта на ваше усмотрение, если выбираете по интуиции. И 4 королевы на столе. Дорогие мои, сегодня мы поговорим о приближающемся каком-то важном событии в вашей жизни. Что произойдет очень-очень скоро, в преддверии Нового года. Я бы говорила о событиях, которые произойдут важными в начале, наверное, все-таки года, да, то есть мы будем смотреть в преддверии, значит, то, что очень-очень скоро, что уже к вам мчится, мои дорогие. Загадывайте, пожалуйста, свою позицию, выбираем, останавливаем кадр, а я буду убирать незадействованные сейчас позиции, мои хорошие. Итак, кто загадал позицию номер 1, либо выбрал себя воздушной стихии? Давайте посмотрим, что же на пороге, какое событие будет на пороге, что к вам буквально мчится, девочки. Вот это да. Так, мои хорошие. Ну вот как хотите, так к этому и относитесь. А здесь мчится к вам навстречу ваша судьба, наверное. Не люблю красивых высокопарных слов, но, девоньки, сами видите, карты, они как бы благоволят к приятному прогнозу, да? Совершенно неожиданно пентаклевый мужчина, может быть отставник, да, в прошлом военный, может быть военный человек, которому либо нужно лететь, либо события предвещают очень скорое их сбывание, да, очень скоро. Мужчина, который на расстоянии от вас. Здесь с этим человеком может быть не только расстояние связано, а может быть и какой-то переезд по его предложению, либо приглашению. Девочки, вот тут сама судьба в руки, мои хорошие. Речь идет о известие от человека. Вы видите, мне не показано по карте, знакомый это человек уже вам, знаете вы его, либо этот мужчина как бы еще не существует в вашей жизни. Тут либо скорое знакомство, либо скорое предложение от человека, который вами уже опекается. И да, он от вас на расстоянии, здесь по-другому не прочесть. Девоньки, здесь предлагается вам быть вместе надолго, да, вот такие то ли переписка, то ли переговоры, как шанс для вас, для развития отношений, которые, в принципе, ну, наверное, как мы любим говорить, написаны о вас в книге судеб, судьбоносный расклад у нас получился. Девочки кому-то сделают приглашение, предложение, приглашение с переездом, с предложением, может быть, там, выйти замуж или что-то в этом роде, да, вот здесь как-то, мне не падают карты официального брака, девочки, но здесь либо встреча с вашей судьбой, либо этот мужчина есть, и он просто озвучит свои желания. Вообще карта шикарная выпала по этому поводу. Вот такие у нас выпали карты по первой позиции, мои хорошие. Ну, а вы у меня либо чувствуете себя мечевой, либо по знаку зодиака вы мечевая, воздушная, либо вы загадали позицию номер 1, мои хорошие. Так как мы с вами не ставим задачу конкретно личной жизни, что выпадает, то и прочитываю, дорогие мои. Итак, для тех, кто загадал циферку 2, либо видит себя чашевой, либо эмоционально вы себя так воспринимаете сейчас, либо выводная по знаку зодиака. Что же для вас стучит, гремит и на порог ступает в преддверии следующего года?
Так. И опять карта большие перемены предвещает. Смотрите, в начале года, вот мы говорим о начале года следующего, 22-го, да? Смотрите, мои хорошие, здесь какие-то очень хорошие вложения. Карты показывают, вложение ли это в имущество, но тогда мы говорим о переезде. Карты смена места жительства показывают, светлая, хорошая дорога. Единственное, карты говорят, что вы не уверены почему-то в себе, либо в достаточности, что вам, может быть, на это хватит средств. Вложение в обучение, может, по карте прокатывается ученичество с предложением, где вы не уверены в себе, сможете ли вы это постичь, либо сможете ли вы... Потянете ли вы то, куда вы стремитесь, да, вот так вот, это что-то для вас очень новое. Также карты могут показывать какие-то курсы повышения квалификации, которые принесут вам еще какой-то доход в стабильности, заняться чем-то новым, да, то есть помимо того, может быть, что есть. И, девочки, здесь могут быть вложения, девочки, вложения, может быть, в какие-то... решили вложиться в какой-то бизнес, да, который будет приносить доход. Но здесь речь идет о новом, то, чем раньше не занимались, то, где раньше не жили, если мы говорим о жилье. То есть если не рассматривать переехать в новый дом, в новую квартиру, да, тогда мы говорим о работе, вложениях на перспективу, которые сторицей окупятся, либо обучении. Вот так показывают карты, как такая проложенная дорожка, да, и очень тоже положительная. Карты вышли по этому раскладу, мои хорошие. Вот так у нас показали по позиции номер 2. Карты колоды червона кола, мои хорошие. Для тех, кто выбрал позицию номер 3. Либо себя видит пентаклевой. Земная стихия, мои хорошие, стучит, гремит, на порог ступает в преддверии 2022 года. Так. Ну да. И опять-таки у нас карты показывают личные все-таки отношения, мои хорошие. Личные отношения по этой карте. Такой себе чашево-мечевый, да? И ушлый, и продуманный, и если надо мягкий, и если не надо жесткий. Вот такой многогранный мужчина, который врывается буквально в вашу жизнь. Ваша девонька должна сказать, в ваше одиночество. Смотрите, мои хорошие, здесь как бы... Выбора у вас особого не будет. Мужчина моложе вас по возрасту, могу сказать сразу, и он на вас западет. И если посмотреть карты, перед его напором, перед его харизмой, наверное, да, перед его ухаживаниями устоять у вас вряд ли получится. Избежать этого кровопролития, да, то есть я говорю о страстях, которые между вами будут, вам не удастся. Девочки, вот здесь сумасшедшие страсти показывают карты. Агония любви, сумасшедшие страсти, когда вы на подрыве, да, отношения на надрыве, то есть когда вот буквально
тебя туда тянет, плющит и тянет, да, вот туда. Девоньки, здесь будет очень такой страстный роман, я бы сказала страстный. Но карты показывают, несмотря на то, что роман внесет, конечно, сумбур в вашу жизнь, украсит ваше одиночество, карты также показывают, что это не роман на всю жизнь. Мужчина привяжется, вы будете с ума сходить, ну, то есть вам будет хотеться быть с ним всегда. Но этот союз не является союзом на грани одиночества и быть в паре, в браке, например, да. То есть неготовность к созданию семьи показывают карты, неготовность принять на себя ответственность и груз отношений в другой ипостаси, то есть на другом уровне. Здесь то ли вы действительно будете понимать, что ради этого стоит жить, но не стоит ради этого все ломать. Смотрите, здесь ведь как может проиграться, мои дорогие? Здесь очень похоже на то, что если вы одиноки, да, что показывают карты, может быть, здесь не свободный мужчина. А если мужчина свободный, может, вы не рискнете строить слишком долгоиграющую перспективу, либо далеко идущие планы с молодым мужчиной. В любом случае, вы будете жить как одним днем. Вот все, что по длительности времени, а здесь длинный роман такой, да, идет на месяцы, может быть, на годы, и вы будете в это вовлечены буквально в начале года, я бы сказала, что вы будете понимать, что настроение может в какой-то момент измениться, что это все же, как бы там ни было, но это заигрывание, да, которое может быть проходящим, что эти эмоции могут в один момент угаснуть. Вот я бы сказала, что это не тот человек, за которого вы выйдете замуж, девочки. Вот так показали мне карты по позиции номер 3, мои хорошие. Это была троечка. И позиция номер 4. Кто загадал четверочку, либо выбрал себя как огненная барышня, стихия огня, может, вы сейчас себя такое чувствуете, стучит, гремит, на порог ступает в преддверии 2022. То есть это скорые события, девочки, это скорые события. Так. Так. Интересно. А как же... Здесь что-то внезапно произойдет с мужчиной, который старше вас хорошо по возрасту. Это может быть отец, брат, если брат, то старший. Я не знаю, кто-то взрослый, очень взрослый, который как бы... Знаете, вот что-то произойдет в его жизни, с его жизнью, то есть такое вот громкое заявление внезапности, изменения какие-то произойдут в жизни этого человека, да, и у вас какой-то проявляется шанс, он носит материальный характер. Здесь как что-то получить, поиметь. Вот не падают карты наследства, но очень-очень-очень похоже на это. Вступить, может быть, в какие-то права. Или кто-то вам что-то очень такое крупное материальное подарит. Но это больше, знаете, когда мы гадаем о близких достаточно людях, ну, я не знаю, здесь прямо-таки спонсорство, понимаете, получается. Если, конечно, вы не владелец какой-то
какого-то бизнеса, который кто-то проспонсирует и даст тем самым вам перспективу развиваться дальше. И развиваться не на вашей территории, где вы находитесь сейчас. И здесь освобождается какая-то финансовая единица, достаточно крупная, которая дает развитие, которая будет ваша. Это принадлежит тебе, показывают мне карты. И вы в этот момент будете любить жить. Вот мне хочется сказать, будете любить жить. Я сначала посмотрела, не будет ли этот мужчина, который может быть вот этот финансист, да, вот через которого придут какие-то деньги, либо сбережения, либо какая-то, может быть, я не знаю, все что угодно, что переведется в деньги. Не является ли он вашим мужчиной, например, с которым вы познакомитесь? Нет, девочки, этот расклад не носит эмоционального характера в плане мужчина-женщина. Я бы сказала, здесь не о союзе, вы одна, да, здесь не о союзе, я одна. И здесь будет, девочки, на ПМЖ какая-то дорога. То ли вы уедете туда, куда стремились, то ли у вас с этим, я не знаю, давайте это наследством либо подарком назовем, изменятся планы, и вы будете куда-то уезжать надолго и далеко, мои хорошие. Вы там осядете. Но карты не показывают мне замужество, либо союз с мужчиной как таковой. Вот здесь я наконец-то вдохну новой жизни, я наконец-то стану жить. Я наконец-то почувствую себя человеком, женщиной, да. То есть я теперь могу чему-то учиться, чему-то развиваться, то ли, или я свой жизненный урок какой-то отмотала, прошла, да. Долго я проходила, но я прошла. Здесь очень странно лежат карты. В подоплеке этого расклада действительно могут проходить, может быть, умершие родственники и вступление в права наследства, может быть, какое-то меценатство, спонсорство, может, кто-то решит на вас что-то отписать. Вот что-то здесь умер, и я больше здесь не связана, но мне еще что-то от этого придет, да, финансово, до более таких мягких, приятных вещей, которые могут проиграться по этому раскладу. Здесь, дорогие мои, именно в преддверии, да, мы гадаем, именно начало года, это известие неожиданное об этом мужчине. И дальше идет по накатанной, так, как я рассказывала. То есть не все сразу произойдет, а вот так, как я описывала ситуацию, так это будет происходить, собственно, в вашей жизни. Вот такие 4 расклада сегодня показали нам карты, мои хорошие. Не знаю, смогу ли я еще что-то для вас сегодня выложить, но не забывайте переходить на второй канал, ссылочка под видео. Для вас видео, как всегда, и там, мои дорогие. А я говорю вам не до свидания, не прощай, а до новых скорых встреч, мои хорошие. Люблю, целую. Скоро встретимся.